Всем привет, ребята, вы на моем канале Артемчик Плей. Сегодня со мной на связи Рапор Рапор 31. Да, подписывайтесь на Мы с него. ним только что снимали кооп. Да, по CSGO, как мы Да, я заодно играли. сейчас спидранить еще буду чикинфит. Да, а Пытаться играть... побить спидран, вернее, свой. Да, всем советую посмотреть. А играть мы будем в Да. Тирдаун, короче, ребята. Да, всегда он. На него, кстати, можно закачать моды, есть в Steam. Там через мастерскую. Такс. Угу. Все, погнали выполнять миссию, ребята. Да, а что-то грабить сейчас будешь, да? Марина, Сан-Марина, Вестпойнт. Ну, с кораблем, короче. Я надо английский учить. Я его учу. А тебе правильно. Так, мы в городе каком-то. Блин, нифига тут бибика красивая, ребята. Бибика. Ща. Блин, громкость. Итак. О, да. Курица любит смерть. Вот так он сказал. Ну, смотрите на это число попыток 29. Просто я знаю, как их сбросить в спидранне. Я просто 29 раз спидранил. Вот. Итак, 3, 2, 1. Все, спидран пошел. Погнал. Быстрее. Так, ребята, сейчас Открываем. будем проходить. Ощущается мы в спидране пацаны. Так, набирай немножечко. Побежал. Вот так. Сэкономили быстрое время. За 15 секунд добрались до сюда. Очень быстро, я Так, считаю. я, короче, граблю. Понял. Да, я знаю. Я же знаю, я играл тогда. Я там наиграл не знаю сколько часов на первом аккаунте забаненном. Так, спидраним. Я забыл, где находится. Просто побежали тогда. Я залагал. Я сосредоточен максимально просто. Так, ребята. Всё. Опа. Я, походу, сейф какой-то нашел. Сейф. Так. В каком-то кабинете. Оп. Забайтили курицу на зерно, да? Забайтили. А с какой она стороны идет? Где она? Понять, где она. Погнали, пробежимся здесь. Угу, так. Ух ты, как курица курятина была близко. Это просто ты бы сейчас видел. Так, а где эта дверка? А здесь она. Так. Спираним. Давай открывай дверку, быстро раскрываем. Курица сейчас бежит. Мы ее забайтим. Поближе, подбегай ко мне. Сейчас забайтили курицу опять. Я забайтил сейчас курицу. Жестко прям забайтил. Быстренько прям все прохожу. Не знаю, за сколько, правда. Так, ребята. Сколько примерно я прошел это все. Или я пройду, так сказать. Блин, а как тут? Все. Сейф. Дошли. Стоп. Как мне сейф открыть? Сейф. Не знаю. Вот тут сейф. Знаю. Следующая часть сказала. Так, погнал. Я понял. Не, на спидерами я не побил рекорд, это уж точно, я думаю. Ну, попробую хотя бы еще раз побить рекорд, вдруг получится. Нажимаем. В этот раз удачно, без потерь. Все четенько, пока что идет. Нужно четко попадать в кнопочки. Погнал, побежал. Как его открыть? Так, ребят, сейчас я как раз покажу, как правильно пройти вот эту часть. Короче, бежим. Да, бежим. Дальше подходим, восстанавливаем стаминку, нажимаем кнопочку и быстро, как можно быстрее бежим до сюда. Закрываем вот так дверку, вот таким вот образом.
Потихонечку вот здесь вот так Ты как идем. проходила ты? Стараемся курочки. А вот я показываю сейчас как раз таки. Так, вот она курица. Иди четко туда, куда надо. Этот сейф с собой, короче, заберу сейчас, попробую. Не ко мне, тупая курица. Ты куда пошла? Э, Ты совсем не попала, пошла куда надо. блин. Блин. Ну я не заспидравниваю из-за того, что курица пошла не по плану. А идете туда совсем, куда не надо. Ну как ты меня запалила? Так, Аккуратно. ребята. Закройся. А, не поняла. Ты это сделал. Ой. Здравствуйте, мистер Курица. Вы меня видите? Она уходит потихонечку отсюда. Он там делает. Что-то нюхает, жопу нюхает свою. Как его открыть, я не понимаю. Я понимаю. Так, куда он пошел? Он на меня идет. Ну чё, петушара? У меня время стоит. Ну будь ты человеком. Жизнь или человека, я же это знаю. Просто притворяешься, что ты не курица. Что курица, вернее. Погнал просто. Просто бегом. Сразу чеком. Отлично, труба лежит там, где надо. Так, нам нужно поразмать курицу сюда. Петух. Где? Нужно петуха подозвать. Шо? Вот ты где. Так, петух меня заметил. Забегаем в одно местечко. Оп. Так, и пока петух туда будет заходить, мы его жестко сейчас забайтим. И погнали. Забайтили. Черт, он меня спалил. Вот, черт, невезуха. Ой, как не повезло. Он меня поймает, псина. Черт, уже 5 минут спидраню одну фигню. Я на этом моменте уже закончил полностью. Вернее, закончил часть с лифтом эту бегаю. Нажимаю кнопочку, сразу бежим. Что ж, надеюсь, в этот раз получится удачней. Не соблазняем его вообще никак. Аккуратно идем. Отрываем потихонечку. Шумок. Гребешок. Побежали. Так, что у нас турбайн здесь? Ну, она здесь, наверное, да? Да. Так, разбунички. Так, забираем трубу. Все получилось лучше даже, чем я хотел. Курицу тогда забайтим. Она сюда же идет, да? Вот это вот плохо. Я не понимаю. Так, залазим. Куда она пойдет в этот раз? Вот это вот плохо. Все, я забатил курицу на зерно. Быстро идемся. Быстро профилактично. Делаем. Убегаем здесь вот так. Вставляем трубу. Нажимаем кнопочку, наверное. Я же не успею, да? Успею. О, да, все, я прошел часть с лифтом. Отлично, все получилось. Конечно, очень долго, но как, возможно, я пробью рекорд. Но я это уже не сделаю. Мы же все это прекрасно знаем. Энергия кончилась. Нет! Все, стопы. Так, за 7 минут я прошел это говно. Оп, вот так. Очень долго. Я это проходил. 5 минут. Дима, 5 минут. Чё? как переводится dump it in the water? Типа скинуть в воду? Ну да. Ну, так. Здесь курица философ.
Так, Она да. мне голову запудривает. Она мне голову запудривает. Я Мозги, всё- вернее. Курица философ. Психологическая курица. Так, ну, все, едем на корабль. Наш. На наши точили, ребята. Ну, наконец-то. Ну, давай быстрее. Продолжаем страну. Да ё-моё. А, я понял. По кнопкам не попадаю. Какая же тут бомбезная графика, я не могу просто. Можешь понизить качество графики, убрать тени, и тогда уж будет. Блин. Так, Главное, что в лифте не насрать никак. Насрать там. Так, останавливаем. В конце она будет. так, грабим, ребята. Тупая дверь. Ага. Так. Ничего интересного. Так, ребята. Где тут на второй этаж лестница? Поднимаемся, ребят, на второй этаж. Так, ну все, вроде, ребята. Или не все. Да что тут еще украсть? Дима. Дим. Дим. Походу все, он вышел. Так, ребята.
А, я понял, ребят. Разрушить дом надо. Так, ребята. Кому звонит? Блин, на старый телефон звонит. Ну. Так. Ну-ка, ломаем. Угу. Так. Ну, что так долго? Да. Так. И что тут надо сделать? Так.
И все. Теперь что, вон туда мне? Как же тяжело. Пешком бежим. Сейчас, секундочку, ребята. Секундочку, сейчас. Еще, ребята. Так. О, вот грузовичок вот этот. Погнали. Все, едем. Фух, уезжаем из этого города. Все, ребята, мы прошли миссию за 22. Пипец. Просто пипец. Ладно, ребята, вы были на канале Артемчик Плей. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а также подписывайтесь на канал моего друга Раптор 31. Он выпускает годные видеоролики, которые, ну, прям интересно посмотреть. Прям, знаете, так, чаек и вот его посмотреть. Ну, а так, ну и, конечно, меня тоже смотрите. Ну и так, ребята, всем удачи. Вы были на канале Артемчик Плей. Всем удачи, всем пока-пока.